Ребят, у нас сегодня Renault Logan, 16 год, один собственник, 120 родного пробега. Машинка такая живенькая, на ходу. Даже вот в таком состоянии она на ходу тянет и заезжает на МКАД, выезжает без проблем. Комплектация такая бедненькая. На механике. 2 стеклоподъемника передних. Повреждения четверть только любят менять. Кому интересно, пишите, звоните. Машинка хорошая.